поставил, вот честно, 2 или 3 дня назад. Такая картина в каждом втором доме поселка Березовка. Битву с ржавчиной жители ведут последние лет 20. Не выиграли. Из-за мутной и жесткой воды ломается бытовая техника, засоряются трубы, у детей после купания сыпь. Аллергия пошла однозначно. Мы отстаиваем кипяченую воду, и там вот такой осадок. Натуральная катастрофа. Маленький, заброшенный, никому не нужен поселок. Кто может себе позволить, питьевую воду покупает. Но в поселке много и тех, кому это не по карману. Много одиноких бабушек, стариков пожилых, нет возможности купить. Желчекаменные болезни страдают, не только пожилые, уже, наверное, и мы страдаем. В советское время эти дома относились к военному городку. 10 лет назад их передали на баланс Высокогорского района. Но вода жителям до сих пор поступает из старой скважины, расположенной в воинской части. Коммуникации настолько ветхие, что аварии происходят ежемесячно, после чего из кранов по несколько дней течет ржавчина. Мы уже кричим об этом не первый год. Нам обещают уже в течение 9 лет это, и скважины до сих пор у нас нет. За моей спиной новая насосная станция, которую для жителей поселка Березовка построили еще в прошлом году. К апрелю этого года отсюда должны были проложить коммуникации к жилым домам. Но, как видим, никаких работ здесь не проводится, полное затишье. В управляющей компании «Вавилон Жилсервис», которая обслуживает многоквартирные дома в Березовке, нам пояснили, на ход работ повлияла пандемия. Планировались все коммуникации, всю программу завершить в короткие сроки, там 1,5-2 года, как я знаю. Но, повторюсь, из-за пандемии немножко урезали финансирование. Деньги поступают ежегодно какую-то часть, и поэтому вот муниципалитет эти средства осваивает ежегодно и какие-то виды работ делают. Там сейчас везде асфальт, везде так скажем, коммуникации, все это надо снизу пройти. Там горизонтальное бурение проходит. Из-за этого все это затрудняет, усложняет работу. Сколько писем написали, чтобы с просьбой выделить нам средства, чтобы закончить вот этот объект в поселке Березовка. По словам руководителя исполкома, на завершение работ нужно около 30 миллионов рублей. Из бюджета республики за последние годы было выделено 12 миллионов. В этом еще один. Сейчас есть информация, что рядом с водонапорной башней, скорее всего, будут бурить уже 3-ю скважину. В одной из тех, что сделали до Нового года, воды не оказалось. Там же никто не знает в глубине 50-60 метров, что она находится. Вода есть, она, но качество там хромает. Вокруг гослесфонд, это федеральные земли уже. С одной стороны, земли Минобороны. Думаем, мы рядом делать будем в другом месте. Мы уже и так планировали со специалистами. Пока районные власти решают, где взять деньги, около 900 жителей Березовки продолжают покупать воду. В месяц на это уходит около 2000 рублей. А еще они носят только темную одежду. Ржавчина после стирки на ней не так заметна. Юлия Гоголева, Адель Миндубаев, ТНВ, Высокогорский район. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.